الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. Бисмиллах, салату вассаляму аля расулиллах, ва аля алихи, ва асхабихи, ва ман валя. Пусть Аллах примет наше поклонение, пусть Аллах ведет нас по своему пути и умертвит нас, будучи мусульманами, со словами «Ла иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах». Также наш любимый пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: человек, который придет в дом Аллаха для того, чтобы получить знания, то он получит награду, как будто совершил полноценный хадж. Дай Аллах, чтобы мы получили эту награду. Дай Аллах, чтобы Он укрепил и поправил наши намерения. И дай Аллах, чтобы мы, получая эти знания, получили награду и получили свидетельство. Почему? Потому что знания, они не только получаются, не только изучаются, но эти знания, они в судный день будут свидетельствовать, если мы их использовали за нас, или же эти знания будут свидетельствовать против нас, если мы эти знания не использовали. Из-за этого дай Аллах, чтобы вам эти знания принесли нам награду и счастье в обоих мирах. Альхамдулилля, мы продолжаем цикл лекций по тафсиру 30-го джуза, и по милости Аллаха мы дошли до суры Ма'ун. Ма'ун — это у нас 107-я сура, и переводится как мелочь. И давайте посмотрим, в чем заключается смысл этой суры. Во-первых, Аллах Субханаху ва Та'аля начал со слов «А'узу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, араайта аллази юказзибу биддин». То есть Аллах Субханаху ва Та'аля обращается к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. И он говорит: видел ли ты, о Мухаммад, того, который считает ложью воздаяние? То есть судный день. Судный день или день расчета. Если посмотреть на 30-й джуз в общем, то во многих сурах именно упоминается день расчета или день суда. Почему? Потому что в самый важный и в самый тяжелый день будет наш расчет. Куда мы попадем? Каким наш будет конец? Вот над чем мы должны задуматься. И почему Аллах Субханаху ва Та'аля именно выбрал 30-й джуз? И именно вот в этих сурах, коротких сурах, упоминается про судный день, потому что мы его очень часто читаем. Пусть это будет в намазах, или просто вот мы решили почитать. Но когда мы вспоминаем про день расчета, то тогда мы понимаем, что нас ждет, к чему мы должны готовиться. И Аллах, упоминая вот это слово,
очень часто нам хочет указать то, что этот день будет очень сложным. Но несмотря на это, многие из нас, когда мы что-то обещаем своему брату или сестре, к сожалению, не выполняем. Или мы совершаем какой-то договор и его нарушаем. Почему? Почему мы это все делаем? Неужели мы не знаем? Неужели мы не помним то, что в день суда, в день расчета валюта, которая будет использоваться, это будет что? Это будет наша награда, аджр, который мы получили от Аллаха за наши старания, за наши поклонения, или же грехи других людей. И иногда бывает такое, то, что из-за каких-то 100-200 рублей брат, мусульманин, он хочет, а может быть, он просто не задумывается и на себя привлекает гнев Аллаха. Почему? Потому что он просто не выполнил условия или договор. А задумайся, как ты будешь расплачиваться. Подумай. Из-за этого лучше потрать ты свое драгоценное время побольше и выполни этот договор, это условие. Или же ты даже, если не в прибыли, может быть даже в убытке, но делая ради Аллаха, выполняя свой договор, выполняя вот эти условия ради Аллаха, ты получаешь Его довольство, а не гнев. Почему? Потому что, когда мы нарушаем свой договор или какое-либо условие, или, может быть, что-то не додали просто, то тогда человек, мусульманин он или не мусульманин, он что начинает делать? Он начинает на тебя гневаться. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: побойся мольбы кого? Униженного. Да'ватуль мазлум. Почему? Потому что эта дуа принимается у Аллаха без каких-либо преград. И вспоминая судный день, когда мы будем стоять перед Аллахом и отвечать за свои сделанные дела и сказанные слова, каждый человек, которого мы обидели, или что-то не додали, или, может быть, просто какое-то слово сказали, придет к нам. Почему? Потому что Аллах Субханаху ва Тааля, Он самый справедливый, Аль-Адль. И в судный день ничего не будет упущено, абсолютно ничего. И вот здесь Аллах Субханаху ва Тааля обращается к нашему пророку и говорит:
Видел ли ты того, который считает ложью воздаяние? Альхамдулилля. Мы верим в судный день. И это является одним из столпов имана. Но мы не забываем ли об этом дне? И готовимся ли мы к этому дню? Вот в чем вопрос. И Аллах Субханаху ва Та'аля во 2 и в 3 аяте указал, кто такой, который считает ложью воздаяние. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمِ. Это тот, который прогоняет сироту. И в 3 аяте Аллах Субханаху ва Та'аля говорит: وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. И тот, который не побуждает к кормлению бедняков. Вот здесь Аллах Субханаху ва Та'аля нам показал то, что есть 2 очень важных благих дел, за которые Аллах Субханаху ва Та'аля даст очень большую награду. Первое — это что? Если к тебе подойдет сирота, не отказывай ему. Не прогоняй его, а наоборот, помоги ему. И даже не жди, пока он к тебе подойдет, а наоборот, ты его найди. Почему? Потому что не он нуждается в тебе, а ты нуждаешься в нем. Может быть, именно вот это дело, вот это действие, вот этот подарок, который ты сделаешь, он принесет тебе довольство Аллаха. Или же, если ты накормишь бедняка. Почему? Потому что каждый из них является рабом Аллаха. И мы знаем, Аллах каждому из них предписал ихний ризк, ихнее пропитание, когда они еще были в утробе матери. И вот здесь кто успеет накормить этого бедняка? Кто успеет принести счастье этому сироте? Вот в чем вопрос. И окажешься ли ты этим человеком или нет, это уже твой выбор. Вот над чем мы должны работать. И задайте себе такой вопрос. А когда я последний раз помог сироте? Или когда я последний раз накормил бедняка? Почему? А давайте вспомним нашего любимого пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Когда в Медине находился один старик, еврей, и уже к своей старости он ослеп, и когда услышал то, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, призывает к своей религии, он начал его оскорблять. И говорить: не слушайте его. И этот еврей, он постоянно проводил время на рынке, сидел с протянутой рукой, так как он был очень бедным и ничего не видел, ничего не мог делать.
И наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, как он поступил? Он правитель мусульман, он мэр этого города. Он просто мог красиво попросить или красиво убрать этого человека. Но наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, что сделал? Он каждый день готовил своей рукой пищу и приходил к этому еврею и кормил его. И однажды, когда нашего любимого пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, не стало, Абу Бакр, рады Аллаху анху, он подошел к жене пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и своей дочери Аише, и спросил у нее: есть ли какое-либо действие или дело, которое совершал наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, и это дело я еще не сделал? Посмотрите, до какой степени Абу Бакр стремился выполнить не фарзы, а сунны, дополнительные поклонения. Он стремился, он старался выполнить каждое действие, которое выполнял наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. И тогда Аиша, рады Аллаху анха, она сказала: да, есть одно действие, которое ты еще не выполнил. И сказал то, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, он каждый день кормил бедняка, еврея, который сидел на рынке. И Абу Бакр, он решил выполнить это действие и накормить его. Несмотря на то, что этот еврей сколько принес вреда пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. И когда Абу Бакр, рады Аллаху анху, пришел к этому старику и подал ему пищу, этот старик спрашивает: кто ты? И мы знаем, дело, которое ты скроешь, за это ты получишь большую награду. И Абу Бакр решил скрыть дело пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Почему? Потому что этот старик еврей, он не знал, кто его кормил всю эту жизнь, все это время. И он сказал: я тот же человек, который кормил тебя все это на протяжении такого долгого времени. И этот старик что говорит? Как он отвечает? Нет, говорит, это не ты, который кормил меня такое долгое время. Абу Бакр спрашивает: почему? И этот старик что говорит? Человек, который приходил до тебя, он не только приносил мне еду, но помогал мне и съесть ее. То есть он меня кормил своей рукой. И за это, говорит, это не тот человек, который был до тебя. И тогда Абу Бакру пришлось сказать то, что это был наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. И посмотрите, после этого услышанного слова еврей что сделал? Этот старик глубокий, слепой, который всю жизнь поносил нашего пророка, он говорит: пророк, то есть Мухаммад, которого я всю жизнь оскорблял? Абу Бакр говорит: да, это он. И посмотрите, даже после смерти пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, его действия, его нрав, какую пользу приносит? И этот старик,
он без раздумий говорит: «Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах». Только пророк мог так сделать. А мы что делаем? Когда про нас что-то говорят, а может быть и не говорят, мы до такой степени начинаем кипеть, не можем сдержать себя. Из-за этого наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, является для нас лучшим примером, к чему мы должны стремиться быть похожи. Также Аллах Субханаху ва Та'аля в 4 аяте говорит: «Фавайлю лиль мусаллин». Горе тем, кто молится. Посмотрите. Горе тем, кто молится. Почему? И Аллах Субханаху ва Та'аля продолжает: «Аллазина хум ан салатихим сахун», которые к своей молитве относятся как безответственно. Безответственно. То есть он, человек, который молится, когда наступает время молитвы, он не стремится его выполнить вовремя. И давайте посмотрим на нас. Иногда бывает такое, то, что идет какая-нибудь передача по телевизору, или же какой-то сериал, или, может быть, даже хоккейный или футбольный матч. И вот уже зашло время намаза, и мы ждем рекламы или перерыва. Для чего? Чтобы быстренько прочитать намаз. И потом успеть до окончания рекламы или перерыва продолжить наш просмотр. И когда время уже идет и приближается к концу, вот тогда человек, он уже отрывается и вынужден быстренько прочитать намаз. То есть, как в хадисе говорится, поклевывая. То есть он не делает смирение, когда он сделал руку или сажда. Нет. Он быстренько прочитал фатиху, поклонился и сразу же встал. Для чего? Чтобы успеть. Чтобы успеть. И мы, когда куда-то торопимся, как мы читаем намаз? Как мы выполняем эту обязанность? И этот намаз, который я совершил, он кому нужен? Кто получит за этот намаз награду? Кто? Сосед твой? Друг твой? Или хазрат? Нет, это твой намаз. Это твой намаз, за который ты получаешь награду. Так сколько ты получил? Как ты прочитал его? Почему? Потому что в судный день, когда мы вернемся к Аллаху,
будет графа, читал ты намаз или нет. И там, иншаллах, будет стоять вот эта галочка. Эта галочка будет стоять. А рядом, не дай Аллах, чтобы стояла баранка. Нолик. То есть нету награды. Почему? А потому что ты свой намаз прочитал недостойно, несоответствующе. Из-за этого давайте к нашему намазу относиться как к последнему. Смотрите, когда мы не то что строим дом или выбираем машину, нет. Там мы тем более относимся серьезно к выбору машины или дома. Нет. Мы когда даже покупаем какую-то вещь, мы что смотрим? Все ли швы там целые? Или когда мы покупаем продукты, мы что смотрим? Ешки, дату. Это все для чего? Потому что это я покупаю себе, любимому. А намаз, который ты читаешь, не для тебя, любимого. Так давайте же задумаемся. В следующем аяте Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Аллазина хум юраун». Горе молящимся, которые делают или читают этот намаз на показ. То есть рия, или же они вовсе лицемеры. Или же они вовсе лицемеры. То есть, когда люди видят, они читают этот намаз. А когда они остаются одни, они не читают его. Или же читают, но очень-очень тяжело, принуждая себя. Из-за этого даже посмотрим на Умар ибн Хаттаба. Кто это Умар ибн Хаттаб? Это второй человек после пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Первый Абу Бакр, второй Умар. Халиф, правитель правоверных. Он, когда узнал то, что у Хузайфы, то есть это сахаба Хузайфа, у которого был список имен лицемеров, и он, то есть пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал ему и сказал: больше никому не говори. Умар ибн Хаттаб что сделал? Умар ибн Хаттаб подходит к этому Хузайфе и спрашивает: нету ли меня в этом списке? Смотрите, как Умар ибн Хаттаб боялся за себя. И это кто? Это Аль-Фарук. То есть человек, за которого пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, просил дуа. И это человек, который после того, как принял ислам, мусульманам выпала такая возможность, и они начали читать намаз около Каабы. И он подходит к Хузайфе и спрашивает: нету ли меня в этом списке? А что говорит о нас? Не мы ли те, о ком упомянул Аллах Субханаху ва Тааля вот в этой суре? Не читаем ли мы намаз на показ? Из-за этого давайте
нашу обязанность выполнять как положено. И в последнем аяте Аллах Субханаху ва Тааля говорит: وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. И это те, которые отказывают даже в мелочи. Вот здесь ма'ун, то есть сура, которую мы проходим, так и называется. Мелочь. О чем здесь идет речь? Некоторые ученые сказали, то, что здесь речь идет о закате. То есть мы знаем, мусульманин, он из своего имущества должен выплатить 1/40 часть или 2,5%. Много это? Не совсем. Даже мы государству платим 13%, а здесь 2,5%. Что это? Очень мало. 1/40 часть всего лишь. Но некоторые и этого не хотят отдавать. Также некоторые ученые сказали, нет, здесь не о закате идет речь, а просто об обычных вещах. Пусть это будет ложка или какой-нибудь продукт. То есть те вещи, которые ты отдал и забыл. Но есть такие люди, которые даже этого не хотят отдавать. Почему? А потому что они или забыли про судный день и не готовятся к нему, или же они уверены, то, что намаз, который я читаю, или пост, который я держу в месяц Рамадан, мне принесут гарантию, или вот он твой билет входа в рай. Так ли это? Конечно же нет. Нет, братья. Намаз, который мы читаем, или же пост, или еще какое-либо поклонение, которое мы совершаем, оно вообще принято ли у Аллаха? Вот в чем вопрос. Так давайте готовиться к встрече с Аллахом. Давайте упорствовать в наших делах и обращаться к Аллаху, чтобы Он принял наше поклонение, чтобы Он простил нам наши грехи и чтобы умертвил, будучи мусульманами, со словами «Ла иляха илlallah, Мухаммад Расулуллах». Субханаллах бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Джазакумуллаху хайр. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху